Bonjour mes amis, aujourd'hui on va préparer soupe aux olives и boulettes de viande à l'algérienne. Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня будем готовить суп с фрикадельками и оливками по-алжирски. Ici vous avez la liste des ingrédients. Здесь список ингредиентов на экране. Préparez tous vos ingrédients, les pommes de terre et les carottes, ainsi que les oignons épluchés. Приготовьте все ингредиенты. Морковь и картофель очистить от кожуры. On va commencer par les olives. Сначала займемся оливками. Tout d'abord, il faut les rincer. Сначала надо их промыть хорошенько. Puis porter les olives à ébullition. Довести оливки до кипения. Répétez cette étape au moins 3 fois en changeant l'eau chaque fois. Повторите этот этап минимум 3 раза, каждый раз меняя воду. Maintenant, on va s'occuper de la farce. Теперь займемся фаршем. Hachez l'oignon, l'ail et le persil en même temps. Измельчить лук, чеснок и петрушку одновременно. Puis, ajouter une cuillère à soupe de cette préparation à la farce. Затем добавить столовую ложку измельченного лука, чеснока и петрушки к фаршу. Puis, ajouter les épices, coriandre, poivre noir et paprika. Затем добавить специи, черный перец, кориандр и паприку. Ajouter de la semoule et mélanger le tout. Добавить также манку и все хорошо перемешать. Puis ajouter un œuf, saler et mélanger. Затем добавить яйцо, посолить и все хорошенько перемешать. Maintenant, on va façonner les boulettes. Теперь будем сформировать фрикадельки. On va mettre de côté les boulettes. Отложим в сторону фрикадельки. Maintenant, on va s'occuper des légumes pour la soupe. А теперь займемся овощами для супа. Couper les carottes en rondelles. Нарезать морковь на кружочки. Couper les pommes de terre en morceaux. Нарезать картофель на кусочки. Maintenant, les olives sont portées à ébullition pour la 3e fois. Тем временем наши оливки закипают 3-й раз. On enlève l'eau et on les laisse refroidir. Теперь сливаем воду и даем им остыть. Puis, dans une marmite, versez un peu de l'huile. Moi, j'utilise l'huile de tournesol, mais vous pouvez également utiliser l'huile d'olive. В кастрюльку налить немного масла. Я использую подсолнечное масло. Можно также использовать оливковое масло. Ajoutez l'oignon et l'ail avec du persil haché. Добавить оставшийся измельченный лук, чеснок и петрушку. Faire revenir un peu. Обжарить немного. Maintenant, on peut ajouter carottes, puis pommes de terre. Теперь можно добавить морковь, картофель.
J'ajoute également une cuillère à soupe de tomates en conserve. Затем добавляем 1 столовую ложку томатной пасты. Puis ajouter les épices pour tagine et ensuite verser les olives. Затем добавить 1 большую ложку специй для таджина. Я уже писала в начале, какие туда специи входят. Вы можете сами сделать смесь. Добавляем теперь оливки. И все хорошенько перемешиваем. Mélangez le tout. Je verse de l'eau bouillante de façon à couvrir les olives complètement. Заливаем кипятком так, чтобы покрыть полностью оливки. Laissez cuire pendant 30-40 minutes. Варить 30-40 минут. Avant d'ajouter les boulettes, vérifiez la cuisson des carottes. Прежде чем добавлять фрикадельки, проверьте готовность моркови. Ajoutez un peu d'eau si vous voyez que les olives ne sont pas couvertes. Добавить немного воды, чтобы опять полностью покрыть оливки. Vérifiez le sel également. S'il manque le sel, ajoutez le sel. Также проверите на соль. Если не хватает соли, посолить. Maintenant, on va ajouter les boulettes. Теперь будем добавлять фрикадельки. Mélangez de temps en temps pour que les boulettes ne se collent pas. Помешивайте иногда, чтобы фрикадельки не прилипали. Ajoutez les feuilles de laurier et laissez mijoter encore. Добавить лавровый лист и оставить вариться некоторое время. Pour épaissir la soupe, préparez le lien avec un peu d'eau froide et une cuillère à soupe de farine. Для густоты супа приготовим смесь из воды и 1 столовой ложки муки. C'est facultatif, vous pouvez ajouter quelques gouttes de citron. Это не обязательно, вы можете также туда добавить несколько капель лимона. Vers la fin de cuisson, versez la préparation avec de la farine tout en mélangeant. Почти в конце готовки добавить смесь с мукой, постоянно помешивая. Vous pouvez aussi ajouter une demi de cube de bouillon. Вы также можете добавить полкубика куриного бульона. Avant d'éteindre le feu, vérifiez la cuisson des boulettes de viande. Перед снятием супа с газа обязательно проверьте готовность наших фрикаделек. Qui connaît pas encore la cuisine algérienne, je vous conseille préparer cette soupe. Elle est très délicieuse. Кто еще не знаком с алжирской кухней, я обязательно советую приготовить этот самый вкусный суп с оливками и фрикадельками. Vous pouvez essayer également préparer cette soupe avec du poulet ou de la viande. Вы также можете приготовить этот суп с курицей или с мясом. Тоже получается очень вкусно.